Получи бонусы и подарки на 16 тысяч рублей с инвайт-кодом SUPERSTART 2024 в мире кораблей. Легендарный премиум корабль 8-го уровня «Тирпиц». Премиальные бонусы для комфортного старта. Солидный запас полезных ресурсов. Забери их прямо сейчас и наслаждайся. В 2013 году вышла The Wolf Among Us, основанная на вселенной серии комиксов Fables. Игра взяла классических персонажей из сказок, таких как Белоснежка, Серый Волк и прочие труляля с тралялями, и перенесла их в современные реалии, предложив историю для взрослой аудитории. Героев существенно переработали, но при этом оставили узнаваемые черты. По сути, народный фольклор — это огромный мешок идей и сюжетов, которые можно положить в основу новых историй, при этом далеко не отходя от оригинала. Взять, к примеру, жилище Бабы-Яги, избушку на курьих ножках. Существует множество теорий о том, что она из себя представляла на самом деле, но все они сводятся к тому, что место это мрачное и связанное со смертью. Что-то вроде таможни из мира живых в царство мертвых. Кто-то считает, что это прообраз славянского морга, кто-то даже называет его крематорием. У самой же хозяйки избы, Бабы-Яги, одна нога костяная. Ей она словно стоит в мире мертвых, что как бы намекает на ее задачу быть проводником умерших душ. В общем, избушка – довольно депрессивное местечко с привкусом смерти. И оно может стать отправной точкой для разных историй. Портал, из которого лезут мертвецы, попаданец в потусторонний мир, как какой-нибудь Константин, или вполне себе приземленная детективная история про мрачного чувака, который занимается утилизацией трупов и на очередном заказе находит на теле что-нибудь важное. Так и при чем тут игры, спросите вы? Сейчас стало появляться все больше проектов, которые обращены в сторону славянской мифологии и древнерусского фэнтези. От серьезной черной книги, где в титрах указан список литературы, до откровенно клоунских русов против ящеров. И это даже если не учитывать смуту или индику. Они тоже в каком-то смысле славянское фэнтези. Но мне сегодня интересны именно сказки и былины. Почему разработчики решают обратиться к этому сеттингу? Я, Катерина Краснопольская, хочу вместе с вами разобраться в том, что это за проекты такие. И как можно развернуть давно понятные образы из детства так, чтобы они и смотрелись стильно, и сами по себе были увлекательными. Это Stop Game, и давайте погрузимся в удивительный мир сказкопанка. Может показаться, что славянский сеттинг стал популярен вот только совсем недавно, но на самом деле эта тема была актуальна и раньше, в начале развития отечественного геймдева. В 90-х наши разработчики регулярно обращались к знакомым образам из сказок. Взять, к примеру, квесты «Царевна», «Алмазный птах» и «Сказки на бересте», о которых мы рассказывали в истории русских квестов. Кстати, напишите в комментариях, если ждете вторую часть. Возможно, так мы поймем, что ее все-таки стоит сделать. Упомянутые выше игры – это классические квесты с кивками в сторону сьеровских головоломок, но в древнерусском сказочном сеттинге. Даже серия «Петька и Василий Иванович» – это по сути тоже квесты по мотивам фольклора, пусть и другой эпохи. Но не квестами одними жил ранний отечественный геймдев. В 99-м вышла «Князь», первая игра серии изометрических RPG, опять-таки в сеттинге славянского фэнтези. Ряд можно продолжить «Талисманом», «Златогорьем» и «Иже с ними», например, так и не вышедшим всеславным чародеем. Московская Snowball Studios хотела сделать игру мечты, которая собрала бы в себя лучшее от изометрических ролевок. Долгое время разрабатывала ее, но в итоге проект заморозили. Если и дальше проходиться по городам, то «Царевну» сделала студия из Красноярска, «Алмазный птах» из Перми, то есть география у разработчиков довольно широкая. Но, несмотря на расстояние, все они все равно решили обратиться к одному и тому же сеттингу. Почему? Мне кажется, причина именно в том, что индустрия только сформировалась и была нацелена на внутренний рынок. А что как незнакомые всем с детства сказки лучше всего подойдут для того, чтобы заинтересовать потенциального игрока? То же самое было, например, в Турции. Когда я делала игровую географию этой страны, то заметила, что тамошние разработчики постоянно обращались к своей национальной идентичности. Все их игры 90-х были пропитаны крепким турецким колоритом. Дальше были отдельные экземпляры, рассчитанные на мировой рынок. Mount & Blade, игры с лавкрафтианской тематикой. Но в основном турецкий геймдев так и остался вещью в себе и не уходил дальше национального сеттинга. Даже местный Resident Evil Kabus 22 происходил на улицах Стамбула.
С отечественным геймдевом было иначе. Когда он дорвался до внешнего рынка, идентичность исчезла. Можно сказать, было затишье славянского сеттинга. А вот сейчас получается этакий ренессанс. Впрочем, стоит отметить, что игры со славянской тематикой создавались не только отечественными разработчиками. Этот сеттинг интересен и миру в целом. В прошлом году, например, французская студия Ludogram выпустила визуальную новеллу Firebird, действие которой происходит в России. Дальнобойщица Маруся на своем грузовике «Жар-птица» должна отвезти девочку Василису с провиантом в ее деревню на крайнем севере. Знакомые сказочные персонажи и образы по пути прилагаются. Можно еще вспомнить и расхитительницу гробниц, в которой есть Баба-Яга, а Лара Крофт по Китежграду бегает, и Quest for Glory, в которой славянские мифы перемешались с западными, и шутер Blood, где главным боссом был Чернобог, и еще не вышедший инди-экшен Zealot, который вообще делают португальцы, и также не вышедшие немецкие выживачи Река, где нам предстоит стать ученицей Бабы-Яги. Так что вдохновение в наших сказках, мифах и былинах ищут по всему земному шару. Конечно же, здесь можно упомянуть и Ведьмака, но, как выразился сам пан Сапковский, в Ведьмаке столько же славянского, сколько в спичке яда. В нашем разговоре о славянском сеттинге в играх пойдем от общего к частному. Что же такое сеттинг в целом? Это слово уже прочно закрепилось у нас в языке как термин, и в переводе с английского значит «окружение», то есть обстановка, в которой происходят события, и время, и место, и обстоятельства. Сеттинг в контексте видеоигр может диктовать выбор жанра, и как будто бы какие-то механики словно созданы для определенных сеттингов. Например, выживачи и зомби-апокалипсис, а какие-то, наоборот, сложно совместимы. Так в славянском сеттинге, кажется, вряд ли сделаешь гонки, но при желании можно скрестить что угодно с чем угодно, и это, наоборот, будет сильнее привлекать внимание. Представьте, гонки на печи или полеты на бесах. Славянский сеттинг – это не просто князья, витязи и деревянные избы, это в первую очередь богатая мифология и фольклор. То есть былины, сказки, приметы, обряды, песни, суеверия, которые до сих пор живут с нами, вроде стучания по дереву. По преданиям, в деревьях жили духи, и стук заглушал им голос человека, который начал хвалиться или рассказывать о своих планах. Не стоит забывать и о праздниках вроде Масленицы и Ивана Купала. Один из самых древних сеттингов – это мифология разных народов мира, к примеру, греческая или скандинавская. Эти сеттинги гораздо более растиражированы, чем славянский. Вспомните Titan Quest, Hades, Бога войны, Руну, Hellblade. Отчасти это случилось, потому что греческие и скандинавские мифы дошли до нас в более полном объеме. Нет ни одного текста, оставленного восточными славянами-язычниками. Единая письменность на Руси возникла с принятием христианства, то есть с X века. Но тогда же началась и борьба с язычеством, у которого даже пантеон окончательно не доформировался. Поэтому говорить о нашей мифологии трудно. Сложно ее использовать в качестве базы для сеттинга. Однако тут открывается простор для авторских интерпретаций. Как в известном анекдоте, чертей рисовать проще всего, потому что никто не знает, как они выглядят на самом деле. И есть у славян не только пантеон богов типа Перуна и Велеса, но и существа попроще. Нечистая сила, мелкие демоны. Русалки, водяные, лешие, кикиморы, домовые. Мне очень нравится, как образ домового прорабатывался в советской мультипликации. Ой, вы пещерный человек. Я не пещерный, я домовой. Но что у нас по играм? Не знаю, как вам, а мне сразу на ум приходит «Черная книга», действие которой происходит в Чердынском уезде Пермской губернии в 1879 году. Чтобы максимально бережно перенести в игру русский фольклор и коми-пермяцкую мифологию, изобразить все достоверно, разработчики обратились к Константину Шумову, известному фольклористу и автору книги «Страшные сказки». Консультация эксперта помогла сделать лор «Черной книги» глубже. В игре ты действительно погружаешься в мир русской нечистой силы. Как я писала в обзоре еще в 2021 году, игрок уже сам начинает чувствовать себя настоящей знаткой и понимает, как при встрече отличить лешего от простого деревенского мужика. У первого тонкие ноги с копытцами и шапка сдвинута вперед. Остается только найти применение этим знаниям. Нашло в игре отражение и то, что нечисть может выглядеть по-разному. У того же лешего в каждой быличке свой облик. То он ниже травы, то выше сосен, или это мужик без бровей, или чудище лесное. В «Черной книге» несколько леших, и каждый выглядит по-своему. Даже ворон Корныш и тот леший. Но леший – это довольно растиражированный образ, с ним по названию уже все понятно. В «Черной книге» разработчики задействуют и куда менее популярных созданий. Есть тут, например, Абдериха, хозяйка бани, которая наказывает за приход в баню не ко времени. Она сдирает с людей кожу, поэтому ее в народе так и прозвали.
Внешний облик у нее, как и у Лешего, тоже мог быть разным. Она могла быть старухой, могла быть кошкой. В игре с Абдерихой связан большой сюжетный квест, в котором раскрывается и такая ее фишечка, так сказать, как подмена детей, которых оставили одних в бане. Ну и она, как персонаж явно зловредный, выступает в качестве босса. Еще в игре есть несколько мест с загадками. Они не придуманы разработчиками, а взяты из сборника Александра Черных «Русские народные загадки Пермского края». Стоит село, все заселено. По утрам петухи поют, а люди не встают. Один из таких загадывателей – зубастый лебедь. Для меня большая интрига. Что это вообще такое? Есть ли у него мифологический или сказочный прообраз? Откуда он взялся? Я ресерчила, но так и не нашла. Может, вам знаком этот лебедь? Напишите в комментах, если вдруг знаете, откуда он. Хороший пример работы не только с образами, но и с целым миром – прошлогодняя визуальная новелла The Tales of Bayun. История поделена на 2 эпизода – «Невеста Полоза» и «Белый мор». И если вторая посвящена похождениям богатыря Лютобора в землях, которые атаковал недуг Белянка, и тут прям чувствуется, что игру создавали в ковид, уж очень много параллелей с современностью, то первая история – это уже переосмысленная тема уральских сказов. У нас есть мир под названием Сторона, в котором стоят такие города, как Великоград и Камнеград, он же город мастеров под покровительством хозяйки Медной горы. В городе заправляет Данила Мастер, и в игре подчеркивается его противостояние с великоградским князем. Ну и где-то на востоке есть активная угроза в лице ордынцев. Получился такой сотканный из разных эпох мир, который при этом смотрится очень органично. Разработчики взяли сборник сказов Павла Бажова «Малахитовая шкатулка», написанный относительно недавно, в конце 30-х годов прошлого века, который в свою очередь является примером литературно обработанного рабочего фольклора Урала. Сказы основаны на устных преданиях, слышанных Бажовым еще в детстве от горняков, поэтому сложно отнести их к народному творчеству. Кто-то вон вообще обвинял писателя в фальсификации фольклора. Но Бажов на самом деле как раз провел ту самую работу с архетипами и образами, трансформировал их под нужный сеттинг. И сейчас бы, наверное, в гробу перевернулся от таких слов. Мифический образ духа хозяйки Уральских гор существовал и до Бажова, но звали ее иначе. Малахитница – один из вариантов. Писатель дал этому образу четкую фактуру. Это красивая молодая женщина с черной косой в зеленом платье с обязательными ящерками в окружении. Владелица подземных богатств считалась покровительницей горняков, помогала честным и смелым, ну и хранила секреты мастерства. А разработчики из Flying Dogs пошли еще дальше. Будем честны, вряд ли Бажов представлял себе такую хозяйку. Получилась в итоге царственная сексуальная девушка, в которой чувствуется какая-то, даже если не божественная, то неземная сущность. Образ вышел с одной стороны узнаваемый, но в то же время новый и вызывающий споры. Негодование в первую очередь вызвала одежда хозяйки, дескать, испортили образ своими лосинами. Но почему тот образ якобы правильный, а этот нет? У нас же нет визуального канона толком, перерабатывай образы как хочешь. Кто-то, как авторы черной книги, будет скорее уповать на историческую достоверность. Но сугубо авторское видение – это тоже вариант. Игры про фольклор всегда ищут компромисс между академизмом и оригинальностью, и каждая находит свой. Как пример интересного переосмысления персонажей еще можно взглянуть на сказки Старой Руси Романа Попсуева, который совместил игровые архетипы и сказочно-былинный сеттинг русского фольклора. 1С Game Studios сейчас делает сюжетный карточный рогалик, основанный на работах художника и вымышленном им мире Белосветья. В своих артбуках он изобразил персонажей сказок: Баба-Яга, Василиса Премудрая, она же Царевна-лягушка, Финист, Садко, Серый волк, знакомые все лица и морды в общем. Но все эти персонажи предстают перед нами в неожиданном ракурсе. Богатыри облачены в мощные доспехи, сестрица Аленушка и братец Иванушка оказываются охотниками на нечисть. Через фэнтези-составляющую художник добавил в эти образы культурную актуальность, адаптировал их для современной аудитории. Попсуев не просто нарисовал красивые картинки, но и создал свой собственный мир, в котором проработал все до мелочей. Существа, герои и предметы прописаны до мелких деталей. Взять, например, образ Змея Горыныча. Его земли – царство технологий, которыми он снабжает прочую нечисть. У него есть мастерские, в которых работают лучшие кузнецы со всего Белосветья. Змей – капиталист и промышленник, который может еще и в тройняшек трансформироваться. В классической форме дракона у него поврежденные крылья, и летает он благодаря монопанковским протезам. И такой деталью художник подчеркивает важность технологий в жизни Горыныча. Было бы странно в разговоре о фольклоре не упомянуть Владимира Пропа, известного советского ученого-фольклориста. Так вот, Проп отмечал, что мы знаем, как выглядит змей,
Но знаем это не по сказкам. И если бы мы пожелали нарисовать змея только по материалам сказки, это было бы затруднительно. Наверняка известно только то, что Горыныч умеет летать. Неизвестно, на крыльях, на коне или сам по себе. У него несколько голов, и он может извергать огонь. Образ змея, который у нас всех сформирован, возник благодаря замечательным иллюстрациям Билибина, Васнецова, фильмам-сказкам Александра Роу и, в общем-то, тоже является адаптацией и переосмыслением фольклорного первоисточника. Конечно, трактовка романа Попсуева более современная и дерзкая, я бы сказала геймерская, но какое время такие образы? Я думаю, многое тут зависит от аудитории, в которую целился автор. Если в советское время сказки снимались в основном для детей, то тут художник явно метил в более взрослого зрителя. В своем интервью для нашего сайта StopGame.ru Роман сказал, что дети должны расти на добрых русских адаптированных сказках. Пусть они пробуждают у них интерес к нашему фольклору. А вот когда они вырастут, то смогут увидеть уже другую, более взрослую версию героев, полюбившихся им с детства. С таким запалом переработаны и все остальные знакомые персонажи. Одна из главных героинь рогалика по сказкам Старой Руси – Варвара – ловкая искательница сокровищ. Первая ассоциация с этим именем – Варвара Краса – длинная коса. Опять же, спасибо фильму Александра Роу, основанному на славянском фольклорном сюжете. В игре образ косы Варвары достиг апогея. Девушка орудует ей словно хлыстом бельмондов из костлы. Кстати, о костле. Игра Слования, которая уже своим названием намекает на свой жанр, тоже работает со сказочными образами, но уже идет в сторону юмора и какого-то сюра. Саундтрек тут не стандартный фолк, а вариация на тему современной музыки, но с народными инструментами. Вышло очень самобытно. Вообще, музыка – это важный момент стилизации, как и шрифты. С ними обычно беда, если дело касается локализованных игр. Шрифты часто теряют свою изначальную органичность и красоту и превращаются в обычные Times New Roman и Arial. Казалось бы, с нашими играми такой проблемы не должно быть, но не всегда разработчики обращают на это внимание и прорабатывают этот момент. В той же Словании аутентичные шрифты есть только в заголовках. А вот в The Tales of Bayun шрифты в принципе совершенно обычные и никак не соотносятся с антуражем игры. Я понимаю, что с другой стороны трудночитаемый шрифт это тоже плохо, но наверняка можно найти золотую середину. В качестве примера хорошей работы с визуальной составляющей назову Василиса и Баба Яга. Игра выглядит самобытно, ее хоть в школьную программу включай, настолько она вписывается в посыл игры тоже искусство. Это интерактивная сказка по мотивам Василисы Прекрасной, в которой героиня отправляется на службу к Бабе Яге. В оригинале у Василисы была волшебная куколка, которая досталась ей от матери. Эта кукла была ее помощницей и советчицей. Собственно, игра развивает эту идею, и куколка оберегает героиню от врагов, самолично вступая с ними в сражение. Игра еще не вышла, но, судя по демке, с оформлением тут поиграли как следует. И оно сразу погружает нас в волшебный и пугающий мир. Ну и музыка тут тоже в тему. Боевые сегменты даже заканчивать не хочется, настолько песни тут заводные. Бывает так, что игра вроде бы в славянском сеттинге, но этот сеттинг ощущается просто косметикой. Змей Горынычи в таких играх это как будто просто гидры перекрашенные. При этом игра может быть хорошей, но ей как будто бы не хватает обоснования окружающей обстановки, и волей-неволей задаешься вопросом, а зачем этой игре славянский сеттинг? У меня были такие ощущения после того, как я поиграла в демку «Песнь копья». Это красочная пошаговая тактика с роуглайк элементами. Бои тут похожи на бои из «Пятых героев». Но глобальная карта не открытая, а с размеченными путями, ну, например, как в Inscription. Только тут ты еще и назад возвращаться можешь. Вообще, я давно за игрой слежу, вижу, как она меняется. Еще полгода назад карта была сильно проще. Игра обрастает деталями, над ней активно работают, это здорово. Но есть ощущение, что замени отряд бравых богатырей и ведьм на отряд просто рыцарей и колдуней, допустим, вообще ничего не поменяется. Здесь есть юнит-стрелец. Кстати, у всех них случайным образом генерируются имена, и это прикольно. Он выглядит действительно как стереотипный стрелец. У него есть дистанционная атака, тут без сюрпризов, и спецспособность кидать на врага бомбу-липучку. Почему-то. И есть ворожея. Но она не гадает, а ведет себя как какой-нибудь друид, может на поле боя колючки вызывать. Опять же, почему-то. Но мой любимый юнит – это послушница с двумя клинками. Выглядит прикольно, спору нет, но как будто бы инородно.
Возможно, если бы разработчики дали объяснение способностей юнитов, вплели это в местный лор, сделали, так сказать, фундамент, мол, у нас тут не классическая сказочная Русь, а с авторскими модификаторами, в которой послушниц ассасинок как дров за баней. Конечно, можно не заморачиваться и дальше выстраивать чистый сеттинг Древней Руси, но в таком виде аудитория у славянского сеттинга довольно узкая. Он привлекает внимание, да, но если задуматься, то яркий сказочный антураж цепляет в первую очередь младшее поколение. Что логично, потому что сказки и создавались для воспитания детей. Они завораживают сюжетами, погружают в мир волшебства, там добро побеждает зло. Но если авторские сказки более добрые, хоть и нравоучительные, то настоящие народные сказки – это уже совсем другая история, куда более мрачная и жестокая. Но все равно воспитательный элемент там был на первом месте, так как они готовили человека к трудностям жизни. Казалось бы, да, причем в сказках Старой Руси змей капиталист. Змей же должен летать и огнем дышать, а не промышленностью заниматься. Но это было бы слишком узкое понимание образа. Сказка – это ведь история с моралью, и Горыныч – это не просто ящер, это в первую очередь метафора зла. А какое время, такое и зло. Для того, чтобы расширить аудиторию, нужно сделать так, чтобы ей стало интересно. Знакомые с детства персонажи и сюжеты должны стать сложнее. На самом деле в современном кино эта тема тоже прорабатывается. Есть какой-нибудь Сергий против нечисти, где главный герой – этакий ведьмак, охотник на монстров, а Яга там торговка лечебными зельями. Тоже идет переосмысление классического образа. А есть, скажем, последний богатырь. Тут у нас троп с попаданцем в сказочный мир, практически квест-царевна. Игры в славянском сеттинге сейчас один из трендов отечественной разработки. Их становится все больше и больше, и на вопрос «почему так?» хочется ответить парафразом немецкого философа Теодора Адорно, потому что в культурной индустрии каждое произведение является рекламой следующего. Так успех условной God of War открывает дорогу еще куче игр про викингов, потому что одна игра все нужные образы уже переживала, и другие игры могут этим спокойно пользоваться. То же самое сейчас происходит с русами против ящеров. На этих образах строятся уже новые продукты, желающие урвать свой кусочек популярности. В славянском сеттинге какие-то игры посвящены конкретным историческим событиям и эпохам, какие-то представляют собой абстрактную Древнюю Русь, а какие-то уже создаются с долей фантазии, ведь фольклор – целое непаханное поле, которое может стать фундаментом для кучи разных игр. Бездонный колодец с креативом предков, из которого можно черпать и черпать вдохновение. Главное – адаптация и переосмысление. Легко и просто взять знакомые с детства образы – Яга, Кощей, Горыныч, но куда интереснее копнуть глубже и увидеть в этих образах что-то новое или рассказать о том, чего мы не знаем. И еще можно обращать внимание не только на традиционные сказки богатырей и нечистую силу, но и на предания отдельно взятых народов, живущих на территории страны. С этим хорошо справились разработчики «Черной книги» в своей первой игре «Человека-лось». Но ни одной мифологии пермяков, как говорится. У нас на Дальнем Востоке живут нивхи, нанайцы, ульчи, удыге и другие народы, и у них тоже есть потрясающие сказки. Скорее даже предания и притчи. Сказки малочисленных народов России не совсем привычны для восприятия читателя. Они не похожи на русские народные сказки, сконцентрированы на людях или похожих на них животных. Эти истории о доброте, милосердии и храбрости. Я на амурских сказках выросла, и мне жаль, что за пределами Дальнего Востока о них мало кто знает. Вот игры как раз могли бы и расширить аудиторию, ну и заодно выделиться своим сеттингом. Уже не славянским, но при этом не менее колоритным. Как пример, в тех же амурских сказках есть много историй про оборотничество. И часто оно – наказание за человеческие пороки. Девушка с жестоким сердцем превращается в лебедя, другая ленивая девица в гуся. Медведь может обернуться человеком, человек может полюбить медведицу и тоже обернуться медведем. В мире этих сказок живут и мыслят даже камни, а люди в свою очередь могут окаменеть. Это же история про место, где люди трансформируются за свои грехи. Просто Silent Hill по-дальневосточному. Напоследок вот вам еще один пример. Тот самый Кощей. Он обитает в своем царстве мертвых. Традиционно крадет девушку, чтобы жениться на ней. Проб отмечал, кстати, так называемый половой голод Кощея. Он злодей, повелитель загробного мира, но его ведь можно сделать и протагонистом. Это бессмертный герой, что уже укладывается в геймплейную механику какого-нибудь рогалика. Может быть, кто-то похитил ларец с его смертью, и теперь Кощею надо его вернуть. Кстати, есть ощущение, что Роллинг при придумывании крестражей вдохновлялась именно историей про иглу в яйце. Ладно, я пойду, пожалуй, почитаю другую книгу, а вы рассказывайте в комментариях, какие игры в славянском сеттинге вы хотели бы увидеть на Stop Game.ru.